Анекдоты. Дядя Фима, а почему у нас, евреев, национальность определяется по матери? Потому, Изя, что только мама знает, кто твой папа. Доктор, я что-то отвратительно себя чувствую. Выпиваете? Нет. Ну что же вы, голубушка, хотите? Что же вы хотите? Каждую пятницу, покидая офис, шеф громко произносит: «Жопы сдам!» Охрана напрягается, и только переводчица Валя тихо поправляет: «Job is down!» То бишь, работа выполнена. Три бутылки водки, пожалуйста. Ваш паспорт можно? Да к нам же не в кредит. У нас вся сумма с собой. Вот, теперь еще такая есть рубрика «Афонаризмы» называется. Мужчина считается зрелым, когда перестает выделяться среди беременных женщин. Еще посмейтесь. У пессимиста давно не было секса, а у оптимизма был, но давно. Вот так. Рано или поздно наступает возраст, когда уже нет смысла вести здоровый образ жизни. Зато еще можно вести интересный. Спасибо. Станьте, пожалуйста, здесь. Пожалуйста, посмотрите на Владимира Степановича и сделайте вид, что вам понравилось. Бурные аплодисменты.